В місті жовті води волонтери власними силами та коштами відремонтували кілька бронетранспортерів. Як повідомляє сайт імієтьсямніє наразі, вони вже відправлені до військової частини міста Кривий Ріг. «Хочеться від імені нашого Жовтоводського міського совєту, від мера нашого Тарасенка Василія Міміне від нас, від Жовтоводської організації «Афган» поблагодарити тих. кто принимал участие в восстановлении этих двух БТРов и э, об, об для него против кумулятивных снарядов. Это Великий Иван с его работниками, э, Аврахов Сергей тоже с его рабо, работниками, э, предприятие «Темп», э, Журила Руслан, Журила Николай. За інформацією сайту іміють самніє підприємства і організації міста, члени міської організації Афган, а особливо приватні підприємці брали участь в ремонті бронетехніки. А також надали паливо, щоб доставити налагоджені машини до військової частини. Би, до А то кто может помочь в этой ситуации? Откликнулось предприятие ТЭМ, предоставило свою ремонтную базу, предоставило специалистов. Предприятие 7 ветров» фермерское господарство привело там свою бригаду, которая ну, титанически работала. Аврахов Сергей, ЧП Аврахов, тоже занимается фермерским господарством. И это кто работал по именно по двигателям. И это представители э, предприятия Зерния Андрея, Электрон Техсервис. Большую благодарность э, заправке Антал, Усу Александру за то, что заправили, заправили эту технику, чтобы она подъехала, приехала на место ее дальнейшей дислокации. Хотел бы сказать огромное спасибо тем людям, которые ну, вот мы вместе, наш коллектив э, вроде бы каждый занимающийся своим делом, но нас объединило вот это вот это, это общее, это борьба за независимость нашей страны. Вот, это общее нас объединило. И каждый из нас увидел себя в той помощи э, бойцам, которые мы можем делать, да? Это это Сергей Ищенко, это Журила Руслан Николаевич, Журила Николай Николаевич, э, Аврахов Сергей, это Лисковский, это Усов, ну, это это наши э, рабочие, которые работают на наших на наших предприятиях маленьких и не и не маленьких. Это Саша Маховик, это Юра Белый ну, вот им просто огромное спасибо. Они с утра до ночи, с утра до ночи просто жили этим, да, и они были одержимы этой идеей воодушевить эти там, казалось бы, безнадежные бронемашины. На ремонт БТРів знадобилося кілька тижнів. Жовтовоці сконсолідували зусилля, щоб допомогти армії, за що отримали слова подяки від військових. Приблизительно дві тижні тому БТР-70 бронетранспортери нашої частини взялась на себе відремонтувати громаду. желтых вод. Сейчас, когда очень часто машины ломаются и очень быстро выходят из строя, вот, она в такие вот сжатые сроки и невзирая ни на выходные, ни на праздники, люди готовы оказывать помощь и как бы берутся за любые хлопотные работы и помогают, действительно дают очень большую помощь. Нам очень это, ну, нам это очень огромное значение имеет в отношении в нашей боевой готовности, наша часть. Мы хотели бы просто поблагодарить именно Аванскую группу, организацию Желтых Вод и людей, это самое, которые живут в Желтых Водах и неравнодушные, просто к воинам, так сказать, защитникам нашей Украины. Спасибо им огромное. Для нашего взвода такие чудесные БТРы. Вот. Восстановили, теперь можно спокойно ехать в АТО и, так сказать, разбираться с этими сепаратистами, вот, чтобы был наконец-таки мир в нашей Украине. Спасибо вам, ребята. Огромное спасибо.